Здравствуйте, друзья! Я решила записать видео суставную гимнастику. Покажу несколько упражнений из моего комплекса. Часть я адаптировала и собрала сама, а часть те, которые мне показал один врач. И да, они действительно работают, если делать их регулярно и аккуратно. Суставы – это структуры, которые всю жизнь постепенно изнашиваются. Честно говоря, почти не бывает людей после 50, у кого суставы были бы как новые, без каких-либо изменений. Так просто не бывает, но ответственность каждого человека заботиться о своем теле, чтобы суставы служили как можно дольше, без воспалений, боли и ограничения движений. Именно поэтому упражнения нужны. Делать их можно в любое время, но лично я чаще выполняю утром. Большинство упражнений подходят практически всем. Возрастных ограничений нет. Есть главное исключение – острые воспалительные процессы в суставах. В таком состоянии гимнастику выполнять нельзя. Первое упражнение на вытяжение. Это упражнение можно делать после пробуждения, когда удобно. Сначала соединяем руки в замок, разворачиваем ладони вниз, затем поднимаем руки вверх и тянемся за ними. После этого можно пройти, слегка вытягиваясь вверх. Важно тянуться ровно, без перекоса. Второе – разминка стоп. Дальше переходим к стопам. Вариант первый. Ходьба по внешним ребрам стопы, как будто имитируем образную постановку. Вариант второй. Ходьба по внутренним ребрам стопы, как будто имитируем X-образную постановку. Очень важно, в обоих вариантах колени должны быть слегка согнуты. Нельзя делать это на прямых ногах, мышцы должны пружинить и включаться. Вариант третий. Перекатывание. Ставим ногу на пятку, на всю стопу, переносим на носок, потом обратно. Носок, стопа, пятка. Делаем плавно, без резких движений. Третье. Массаж стоп. Теперь массаж. В стопе много мелких суставов, костных структур и связок. Здесь же подошвенная фасция, которая переходит в ахиллово сухожилие. Массаж начинаем с пальцев. Берем мизинец и по очереди продавливаем суставчики. Лучше с боков. Потом переходим к следующему пальцу и так далее. Вы будете чувствовать, где суставная капсула зажата. Дальше пальцы вытягиваем, тянем и одновременно мягко давим. Тянем и давим. Каждому пальцу уделяем внимание. Отдельный важный момент – большой палец. У многих начинается вальгусная деформация, шишка, палец уходит в сторону, сустав становится болезненным. Не ждите, пока это разовьется. Как только начинается дискомфорт, массируйте сам сустав. Вокруг косточки мягко мобилизуйте движение. Далее переходим к подошвенной фасции. Под пальцами есть подушечки. Между ними углубления. Их можно продавливать пальцем или массажером. Делайте круговые вкручивающие движения. Боль может быть ощутимая, но терпимая. Потом постепенно по центру стопы двигаемся к пятке, аккуратно продавливая зоны. На пятке тоже есть точки, их можно промассировать, особенно область прикрепления ахилла. Там часто бывает напряжение. Где болит, там стоит уделить больше внимания. После точек берем стопу двумя руками и разминаем как тесто. Если нигде не болит, можно делать энергичнее. Если есть острая боль, это сигнал. Сустав нужно проверить, при необходимости сделать обследование и лечить. Важно, все, что вы сделали с левой стопой, повторяем с правой. И следите за стопами. Если они не работают, нагрузка уходит выше, на колени, тазобедренные суставы, таз, крестец и позвоночник. Четвертое. Коленные суставы. Ноги на ширине плеч. Кладем ладони на колени и делаем легкие круговые движения внутрь. Колени чуть согнуты, не выпрямляем до конца. Амплитуда комфортная, без геройства. Потом делаем круги наружу. Важно, в подколенную ямку не давим, туда не лезем. Пятое. Тазобедренные суставы. Если сложно держать баланс, держитесь за стену или опору. Лучше опереться, чем упасть. Делаем круговые движения бедром. Сначала вперед, потом назад. Амплитуду увеличиваем постепенно. Можно вращать согнутой или почти прямой ногой, как вам комфортно. Затем находим углубление рядом с головкой бедренной кости. Там обычно есть болезненная точка. Ее можно мягко промассировать, прижимаясь ближе к кости, а не просто разминая мышцу. Если хотите усилить работу, добавьте выпады. Пружиним мягко, таз работает, колено передней ноги не выходит далеко за пальцы. Если выпады не подходят, делайте только вращение и массаж точки. Шестое. Упражнение для таза.
Таз – стабилизатор. Он может смещаться вправо, влево, делать перекосы, поэтому нужна мобильность. Первое вращение таза вокруг оси в одну сторону и в другую, примерно 15-20 раз. Ноги при этом прямые, колени как бы замкнуты. Вращение идет именно тазом. Второе упражнение, любимое, поза с опорой на локоть и раскрытием грудной клетки. Здесь важное условие. Задняя нога должна быть прямой. Делать нужно медленно, чувствуя мышцы и обязательно на обе стороны. 7. Плечевые суставы. Классика. Руки на плечи и вращение вперед. Локти работают активно, сводим и раскрываем. Это важно, потому что плечевой сустав сложный и капризный. 2. Плечи вперед-назад с включением лопаток и трапеции. Чувствуем, как двигаются ключицы и лопатки. После этого растяжка. Руку тянем к груди без боли. Затем растяжка трицепса. Рука вверх, кисть вниз между лопатками. Помогайте второй рукой мягко. Затем замок. Руками сзади. Если не получается, можно использовать резинку или ремешок. 8. Локти и кисти. Для локтей движение на себя, от себя, плюс массаж сустава. Полезны также упражнения на пронацию, супинацию. Можно делать даже с маленькой гантелькой до килограмма, а можно и без. Кисти в основном массаж. Каждый сустав пальцев берем с боков, сдавили, отпустили. Потом тянем каждый палец, массируем, вытягиваем за кончик. Не нужно специально хрустеть, просто мягко мобилизуйте. В конце ладони в замок и тянем руки вперед, как будто толкаем. Потом пальцы разрабатываем на гибкость. Если есть травмы, как у меня, это тоже не приговор. Аккуратная ежедневная гимнастика помогает сохранять функцию. 9. Шея. Перед тем, как продолжить, напишите в комментариях, как вам удобнее, чтобы я объясняла каждый шаг, как сегодня, или чтобы просто вам показывала и вы делали со мной. Для шеи покажу 2 варианта. Первый для практически здоровых людей, профилактика и тонус мышц. Второй для тех, у кого есть проблемы давления, головокружения, обострения шеи. Если у вас есть такие проблемы, первый вариант делать вам нельзя. Вариант первый для здоровых. Лежа на спине, поднимаем голову не вверх, а как бы подбородком чуть вперед. Держим и медленно поворачиваем вправо-влево. Очень аккуратно, 5 раз в одну сторону и 5 раз в другую. Противопоказания: обострение остеохондроза и болезненные состояния шеи. Далее, лежа на животе, на кровати или на диване, руки назад, чтобы не включать трапецию, взгляд в пол, повороты головы вправо-влево. Потом лежа на боку, голова свисает, шея расслаблена, поднимая голову до прямой линии и опускаем. Повторение столько, сколько сможете. Либо можно такой вариант рассмотреть стоя. Ноги на ширине плеч, смотрим прямо, повороты головы вправо-влево до комфортного предела. Затем наклоны к плечу. Плечо не поднимаем, голова мягко тянется вниз. На этом мы заканчиваем нашу суставную гимнастику. Всегда идем снизу вверх: стопы, колени, таз, плечи, кисти, локти и в конце шея. Финал: массаж ушей. В самом конце берем ушные раковины 2 руками, мягко подтягиваем и массируем сверху вниз, отдельно разминаем мочки.